Всем привет, друзья! У меня для вас отличные новости. Пополнение в семье Virtus.pro. С этого момента 5 новых бойцов и их тренер будут защищать тег ВП в дисциплине Rainbow Six Siege. Сегодня в этом видео мы пообщаемся с новоиспеченными мишками, но прежде всего зададим пару вопросов нашему генеральному менеджеру Сергею Гломозде. Сергей, привет! Привет, Маша. Я тебя поздравляю с тем, что в нашей копилочке в Virtus.pro еще один состав появился. Это очень круто. Спасибо, это действительно очень приятно иметь пополнение в семье. У меня сразу же вопрос именно по поводу этой дисциплины, да. В СНГ она сейчас не на таком же уровне популярности, как, скажем, Dota или CS, но, тем не менее, она очень популярна за рубежом. Чем было вызвано вот твое решение присмотреться к такой дисциплине, к этому составу? Ну, скажем так, во-первых, в СНГ есть своя фанатская аудитория. Я думаю, что ее количество это порядка, 1300, да? Плюс мы не ограничены только СНГ, мы играем против европейских команд, это совсем другой рынок с точки зрения аудитории, количества просмотров. И в этой же истории Ubisoft дает определенные преференции и выгоду организациям иметь состав. Поэтому это такой микс между тем, что болельщики хотят видеть у Virtus.pro, между тем, что Ubisoft предлагает в рамках программы поддержки. Слушай, а как вы вышли на этот состав конкретно и как переговоры проходили о сделке? Где-то в феврале месяце у меня был под руками определенный состав, который я хотел купить, он был в Азии. Мы смотрели на самом деле абсолютно разные рынки, потому что в некоторых организациях есть и составы из англичан, очень много инвестируют в рынок Бразилии, имеется в виду с точки зрения игроков оттуда. Мы все это пересмотрели, и, наверное, месяц-два назад уже вступили в переговоры с Forza, и у них был интерес, как у организации передачи состава нам игроков был этот интерес у нас, поэтому он совпал. Мы довольно быстро провели переговоры, все обсудили, а дальше начался вопрос, скажем так, оформления документов. Он, как правило, занимает больше времени. И вот сейчас мы его уже финально завершили, и чему безумно рада. А я хотела еще узнать, на какой срок с ребятами подписали контракты? У нас долгосрочные. Имеется в виду, это больше, чем 2 года. Здесь нет истории «давайте мы на вас посмотрим». Мы играем в долгу, поэтому у нас будет время присмотреться друг к другу, но без мысли о том, что через месяц что-то может поменяться или кто-то может уйти. Хорошо, но вот на этот долгий период какие цели поставлены перед командой, перед составом? Ну, во-первых, мы должны отыграть, скажем, новый сезон лиги. Дальше, опять же, в зависимости от карантина, это будут мажоры в каком-то виде, либо онлайн, либо их перенесут, и мы будем ждать какой-то офлайн период. У нас первая задача — собрать ребят на буткемпе, всем нам лично познакомиться и начать тренироваться, играть. У ребят ровно такие же амбиции, как у нас, в топе лиги и занимать хорошие места на Six Invitational. Здорово, спасибо тебе большое, Сергей, за хорошие новости, прежде всего тебе, за новый состав, и мы надеемся, что следующее твое появление на канале Virtus.pro будет все так же с хорошими новостями. Буду только радовать. Спасибо, Маш. Паш, привет! Привет, привет. Я очень рада тебя видеть, и сразу хочу спросить, ты, получается, самый же молодой, да, игрок в составе? Тебе 18 сейчас? Да, мне пока просто 18. С какого момента ты начал играть? Наверное, компетитив года 3 назад, а в принципе в игру, так сказать, зарегистрировался с самого релиза, уже где-то 5-й год пошел. Слушай, а насколько я знаю, в этой дисциплине, в этой игре, да, там ограничение стоит 18+. Именно так, да. Если бы, например, ограничение было там 16+, или бы не было бы его, то как ты сам считаешь, в каком возрасте ты бы уже начал на профессиональном уровне выступать? Ну, если учесть то, что когда я приходил, там была довольно просторная сцена, то есть можно было куда-то пробиться с должными усилиями, то, я думаю, уже лет в 16-17 я мог куда-то залететь, так сказать. Ну вот смотри, например, в КС-ке средний возраст игроков, он выше, например, существенно, чем там средний возраст фортнайтеров, да? Там больше олдов, потому что очень старая дисциплина. Как ты сам считаешь, какой средний возраст у проигроков в Радугу? Ну, если сравнивать нашу команду, я думаю, где-то 19-20, как-то так.
здесь не обязательно быть каким-то супер-пупер стрелком, то есть не обязательно быть супер молодым, чтобы хорошо стрелять, потому что здесь можно и головой как бы обыгрывать оппонента. Соответственно, я думаю, что здесь нет такого разделения прям типа old или не old. То есть здесь все сбалансировано. А во что ты вообще играл до Радуги? Ну, то есть какие игры тебе нравились? Именно пробовал себя в каком-то киберспорте, конечно, в доте только, но играл вообще, наверное, во все, так сказать, более-менее какие-то киберспортивные дисциплины. Кстати, для меня не очевидно, что в доте. Я почему-то наоборот думала, может быть, в контру ты играл. А в доте у тебя какой ММР? Нет, я играл в доту давно, и у меня пиковый ММР был 4000. Я играл на своем локальном лане в Воронеже, и я там ничего не выиграл. Ты следишь вообще за составами ВП в каких-то дисциплинах? Ну, скорее за КСом, наверное, слежу, за дотой не очень, потому что эта игра для меня уже немножко на другом уровне, я как-то потерял ее из виду. Ну, за КСом слежу периодически, да. Я знаю, что в дисциплине Rainbow Six есть также позиции, да, разные у игроков роли, и по позициям, соответственно, выбираются, ну как, вот не персонажи, как оперативники, да, они называются. Назови своих любимых оперативников для тех наших болельщиков Virtus.pro, которые в теме, которые играют. В атаке, наверное, это... Ну, раньше был Пак, но сейчас его немного нерфанули, и, наверное, это Следж и Зофия в атаке. Что-то такое, типа, более энтри. А в защите это Валькирия, наверное, Док и что же еще? Ну, раньше был Мози, но его тоже нерфанули, поэтому, наверное, Валькирия, Док, Виджил, наверное, что-то такое. Слушай, я, конечно, пока мало что понимаю, но я тебе обещаю разобраться в этой дисциплине. Дай мне совет, с какого оперативника, персонажа, да, мне начать обучение, с кого попробовать? В атаке это по-любому, наверное, какой-то саппорт, да, по типу термита, там хибаны, которые всегда нужны, они довольно простые в обучении, поэтому... Я думаю, наверное, с них. А в защите что-нибудь тоже простое. Наверное, какой-нибудь док. Ну, там просто прицел, стрелять. Как бы все просто. Не надо ничего думать. И, наверное, что-то более полезное. Наверное, какой-нибудь Ягер, потому что он тоже довольно пикабельный. И он как бы сейвит от гранат. Это круто. Почему нет? Я отдельно хочу поздравить тебя с тем, что ты стал частью Virtus.pro. Поделись, пожалуйста, впечатлением. Вот когда ты узнал, что ты становишься частью нашего тега, что ты почувствовал? Ну, я не знаю, это, наверное, как-то ванильно будет звучать, потому что, мне кажется, каждый, кто приходит в ВП, они всегда такие говорят, ну, это мечта, вот это я всю жизнь мечтал, никогда не думал, что буду в ВП. Но я просто, продолжай. Я просто, когда только залетал в эту дисциплину, я даже не думал о том, что я могу оказаться, ну, на такой высоте, тем более играть под одним из самых крутых тегов в СНГ, поэтому, ну, я немного в шоке, очевидно, и я, конечно же, рад этому. То есть это отчасти была мечта, конечно же. Я тебя поздравляю с исполнением твоей первой только лишь мечты. Впереди еще очень много больших побед, великих целей. И я думаю, что у тебя уже есть болельщики, уже есть люди, которые следят за твоими успехами. Ты можешь сейчас им тоже пару слов сказать. И тем, кто будет следить за тобой как игроком Virtus.pro. Ну, своим друзьям, болельщикам я обязательно, конечно, хочу передать привет, поблагодарить их за то, что они оставались со мной все это время. И сейчас, как бы, надеюсь, они со мной будут дальше оставаться, потому что нас ждет большой новый этап в нашей, так сказать, дисциплине, в нашей карьере, меня и моей команды. Поэтому всех люблю, всех целую. Фанаты, вы лучшие. Спасибо большое, Паш. Спасибо тебе. И до новых встреч, до новых каких-то новостей, результатов, турниров и побед. Аланчик, привет! Привет. Я очень рад тебя приветствовать в составе нашей организации, в составе Virtus.pro. Поздравляю! Спасибо большое, я тоже очень рад. Я не сомневаюсь, что ты проделал большой путь до сегодняшнего дня, и мне очень интересно послушать, какими были последние 2 года твоей жизни и карьеры, в частности. Ну, 2 года у меня начинались вообще. Я начинал играть в игру просто, ну, как бы, конечно, начинал раньше, но вообще просто ни на что не рассчитывая. Там попал в какие-то миксы, просто поиграл в них. Показался ярче других игроков и, собственно, попал дальше там в следующий микс. Из него уже там после Force мы там очень много, я не знаю, преодолевали друг себя, очень много проигрывали, ничего вообще никуда не могли выйти. Но в один момент как-то собрали такой состав и сильный достаточно, и
вышли в Challenger-лигу, поехали на мажор, и вот теперь я здесь. Как-то так. Можешь как-то обозначить, может быть, какие-то пункты особенные, которые тебе помогли в твоем пути? Что помогло тебе добиться того, что сейчас происходит? Ну, на самом деле, очень много, мне кажется, взаимодействия с командой, значит, вообще отношения, это прям вообще на первом, мне кажется, месте, потому что найти общий язык со всеми людьми, это супер тяжело, все очень разные, и, мне кажется, только терпение, это самое важное, что должно быть. Ну и, конечно, скилл это по-любому должен быть, это самый первый пункт, наверное, во всем. Хочу немножко про турниры тебя спросить. Я видела, что в апреле закончилась ESL Pro Лига, и вы там заняли 5-е место, по-моему. Расскажи, с какими трудностями вы столкнулись? Как это вообще происходило? Ну, первая наша, так сказать, первая пролига. Было очень тяжело начать. Все там уже сидят такие, ну, как не олды, но очень много опытных ребят, которые тебя могут просто задушить, ну, таких новичков, как мы, просто своим авторитетом, моралью там, ну, и всем таким. Ну, нам очень было тяжело. Первую половину мы отыграли супер отвратительно, там заняли 8-е место в ней, очень мало очков набрали, 2 игры, по-моему, выиграли. И, ну, вот вторую уже разыгрались, как-то почувствовали темп и очень хорошо выступили. Ну, как мне кажется, мы проиграли 2 игры все из 7. Вот, как-то так. Слушай, я вот сейчас часто сталкиваюсь с утверждением, но оно из КС-ки, что онлайн-КС и КС на лане — это 2 разные дисциплины совершенно. Ты вот как игрок Радуги, как считаешь, ваша дисциплина, на нее сильно аффектит? Онлайн это или это лан? Ну да, на самом деле очень сильно, во-первых, пинг в игре слишком жестко решает, и поэтому очень многие всякие французы, которые сидят там на серверах с пинговым там 1, они когда приезжают на лан, уже начинают играть не так круто, как играли в онлайне. И, естественно, вот команда, которая занимает уже второй, ну, Пепом нет, первый раз они занимают первое место в пролиге, Роги, они выезжают на ланы и просто там отлетают каждый раз, вообще не выходя практически никуда. Хотя в онлайне они просто короли. Но ты сам как чувствуешь? Вы круче показывать можете именно на лане IRL или онлайн это ваша зона комфорта? Мне кажется, мы на лане, ну, когда вот мы были на лане последний раз, именно на мажоре, типа, мы очень хорошо выступили, как мне кажется, особенно для команды, которая просто нигде не играла, была, по сути, никем, приехала на лан, там, заняла 3-4 место, не знаю, хорошо очень показали себя на лане, типа, да и в онлайне себя хорошо тоже показали. У нас единственная проблема это с давлением, мне кажется, потому что всякие старички, так сказать, могут нас душить и очень жестко просаживать по морали. Но если такого нет никаких просадок по морали, мы можем вообще кого угодно, типа, выигрывать. Аланчик, плюс мораль получается тогда только вперед. Плюс мораль, да, самое важное. Сейчас максимальная плюс мораль. Слушай, расскажи мне, пожалуйста, какие грядущие сейчас у вас турниры на горизонте? Что вообще с турнирной системой в Rainbow Six? И чего нам ждать? Чего ждать болельщикам? Ну, вообще она сейчас очень жестко меняется, потому что будет там другой турнирный оператор, там много каких изменений, типа, я не знаю, пока не зааноншены, типа, можно говорить о них или нет, но вообще ближайшие, типа, планы — это РМЛ, играют финалы 23-24 числа, и потом уже будет анонс, вот 20 числа будет анонс следующей лиги, типа, Евролиги, в которой будет уже 10 команд. Ну, вот, пока так. Ну, еще там будут некоторые турниры, но тоже это все будет анонситься. А вот вы совсем недавно, получается, отобрались еще на Russian Major League, по-моему, так называется, с 1-го места, да, вы вышли? Да. Можно ли это назвать такой своеобразной борьбой за звание топ-1 СНГ? Ну, это борьба между 2 коллективами, типа, между нами и Империей, которые, соответственно, в пролиге находятся, потому что остальные команды, они на уровень ниже, и все, мы как бы чисто боремся друг с другом. Ну что, мне кажется, для первого ознакомительного раза мы с тобой прекрасно пообщались, ты много чего интересного нам рассказал. Спасибо тебе большое, и я думаю, тебе есть что сказать людям, которые теперь точно будут поддерживать себя, твою команду, потому что ты стал частью Virtus.pro. Ну, конечно, естественно, спасибо большое, то, что топите за нас. Ну, поддержка, мораль — это всегда самое важное. Особенно, когда ты сидишь на каком-нибудь лане, там зал кричит ваш тег, ты просто, заряжаешься этим. Так что топите за нас, и мы будем показывать, надеюсь, достойный результат. Артем, привет! Привет. И тебя тоже поздравляю с тем, что ты стал частью ВП. Добро пожаловать в семью. Спасибо. Как бы мемно это ни звучало. Да. Я подсмотрела в одном интервью, что ты служил в армии. Это правда? Да, правда.
Это уже не такое частое, знаешь, явление в наше время, довольно редкое. Расскажи, пожалуйста, немного об этом опыте в своей жизни. В каких войсках ты служил? Там, до кого дослужился? Что делал? Служил в радиоэлектронных войсках. Это разведка у нас, то есть. Я служил первые полгода в Тамбове, собственно. Тамбовским волком был, так сказать. Потом меня отправили уже... То есть, первые полгода я был в учебке, учился на разведчика, скажем так. По вторые полгода я уже был самим разведчиком в Амурской области. Рядом с Китаем. За китайцами следили, в общем. Как вот этот экспириенс повлиял на тебя, твою карьеру про игрока сейчас? Я бы сказал, что очень довольно сильно, потому что я очень сильно, как это сказать, вырос в армии. Как бы там очень сильно ты пытаешься, как бы это ни звучало, ты пытаешься там выжить. Ты очень становишься самостоятельным, ты все вопросы решаешь сам, рядом с тобой никто нету, никто тебя не поддержит, ты все должен делать сам. И поэтому это очень сильно тебя воспитывает как личность. Ты должен сам решать все вопросы, отвечать за себя и только за себя. Так что это очень сильно меня воспитало как, скажем так, мужчину. Насколько я знаю, ты начал играть в «Радугу» по какому-то довольно странному стечению обстоятельств. Как это было вообще? Расскажи. Да, это случилось 31 декабря, по-моему, в 2016-м, как игра выходила, то есть в день почти релиза. Не в день релиза, но почти. В общем, 31 декабря мне друзья посоветовали, предложили поиграть в игру такую. Я, собственно, не знал, что это за игра. Я купил ее, начал играть с ними просто по фану. Потом они, собственно, забросили, а и мне почему-то она зацепила меня. И я продолжил играть, и как-то вот так бам-бам-бам, и я уже в Virtus.pro. Чем тебя так сильно зацепила эта дисциплина? Чем она тебе так понравилась? Мне понравилось, что это такой, скажем так, аналог доты, только в шутерах. То есть ты можешь так же, как и в доте, банить оперативников, пикать их, у них есть свои способности, как по мне, это очень круто, и при этом ты еще как в CS-ке можешь стрелять. Вот это меня зацепило, концепция. Чего бы тебе хотелось? Каких нововведений в твоей дисциплине? И чего, как ты думаешь, не хватает СНГ? Почему нас смотрят меньше? В саму дисциплину я бы, наверное, добавил, мне кажется, очень многим игрокам, начинающим, не хватает в самой игре, например, какой-то дезматча какого-то, как в CS-ке. Ты не можешь зайти и где-то потренировать своим, где-то потренироваться, в общем. У нас пока такого нет, но это в планах, насколько я знаю, вот. А что насчет самой дисциплины, я думаю, просто нужно больше турниров добавлять, и, собственно, думаю, в этом вся фишка, да, больше турниров. Твоих тиммейтов, с которыми мы уже поговорили, я просила сказать пару слов для болельщиков и фанатов. Тебя я хочу попросить сказать пару слов для людей, которые играют в Rainbow Six и точно так же следят за вашими матчами. То есть не только просто смотрят, да, но и для игроков, для комьюнити игроков в СНГ, которые, естественно, сейчас в курсе вот этой новости, что вы стали частью ВП. Я бы хотел сказать им то, чтобы они никогда не унывали, не сдавались, а поднимали свой скилл в данной дисциплине, потому что она довольно очень тяжело проходила, не так как КС или, например, там, возможно, Дота. Как мне кажется, по крайней мере, что в Радуге очень тяжело зайти в нее, как про-игрок. Поэтому я желаю, чтобы вы не сдавались, оставались дома, stay safe, так говорится. Здоровья, занимайтесь спортом и болейте за ВП. Да, и, кстати, можете посмотреть сейчас на пример этих замечательных ребят, которые стали частью Virtus.pro совсем недавно, и поверить в то, что все в ваших руках, ребята. Да. Спасибо тебе большое, Артем. Мы тебе желаем удачи, успехов и скорее ждем встречи на ближайшем ланчике каком-нибудь. Да, всем вам тоже спасибо. Пока-пока. Пока-пока. Ну что, друзья, поддерживайте наших ребят и следите за их успехами. И еще пара важных моментов. Не забудьте поставить лайк под этим видео и подпишитесь на наш телеграм-канал. Там только самые свежие новости и очень все оперативно. Пока-пока.